почему я занимаюсь хирургией нарушений прикуса, движением вот именно челюстей. Меня с самого начала моей карьеры привлекла именно идея, что мы можем влиять и на эстетику, и на функцию одновременно. Да? То есть мы делаем людей лучше и в отношении здоровья и красоты. Люди к этому быстро привыкают, никаких проблем с этим не испытывают и совершенно спокойно это носят. Потом. Ну, замечательно. То есть можно и морковку погрызть, и на публике выступать? Морковку нежелательно на период радозаживления, да, но в целом как бы особо глобальных ограничений нет. Просто волшебство. Спасибо, Роман Надеюсь, Феликсович. что так, да, приходите, будем рады вам помочь. Добрый день, друзья! С вами Школа здоровья Мэги. И сегодня в эфире я, врач Джамиля Тагировна Кудакаева, невролог-сомнолог, и со мной мой коллега Роман Феликсович Зарудий, кандидат медицинских наук, врач-челюстно-лицевой хирург. Обсудим вопросы апноэ и влияние операции на ситуацию с апноэ у пациентов. Здравствуйте, Роман Феликсович. Здравствуйте, Джамиля Тагировна. Мы уже говорили с вами, да, о том, что есть обстоятельства. Ну, то есть апноэ и нарушение дыхания во сне всевозможные, это разносторонняя ситуация, да, проблематика там может быть разная, это может быть ожирение, это может быть… Патология щитовидной железы. Да, патология щитовидной железы, какие-то неврологические сугубо расстройства, да, тревожность какая-то и так далее. То есть это комплексная проблема, и заниматься ей надо именно комплексно, да, то есть и по сути… Мы с вами уже представляем собой некую боевую единицу в этом смысле. Да, командную работу. Да, это команда, да, мы вот сейчас как раз привлекаем еще в эту команду лор-врачей. Вот. И одной из точек входа в эту проблему нарушения дыхания является так называемое, мы уже об этом говорили, сужение или дефицит верхней челюсти в поперечном или трансверзальном, как говорят в медицине, направлении. И я это уже упоминал в предыдущей нашей беседе. И теперь я хотел бы более подробно остановиться именно на той операции, которая позволяет устранить этот недостаток, на ее каких-то подробностях, нюансах. И напомню, да, в чем проблема узкой верхней челюсти, как это отражается на сне, на дыхании. Причем это ведь речь идет не только о нарушениях во сне. Человек за счет этого плохо дышит и в дневное время. Да, в дневное время, да. И люди, которые проходят эту операцию, это лечение, потом, даже если они вроде бы не очень жаловались на то, что в дневное время у них что-то не так, на самом деле они просто не замечали свою привычку дышать открытым ртом во время нагрузки. Да? И вдруг они обнаруживают для себя, что больше это не нужно, что они дышат свободно, и это дополнительная степень свободы, что называется. Да? Вот. Проблема здесь в том, что язык, когда верхняя челюсть узкая, вот у нас верхняя челюсть, когда она узкая, сужена вот в этом направлении, язык перестает помещаться во рту и начинает выталкиваться назад и перекрывает дыхательные пути. Это первая проблема, ему места во рту нет. Не полностью перекрывает, но в какой-то значительной достаточной степени, достаточной для того, чтобы во время сна, например, западать больше, чем обычно, и нарушать, вызывать спадение стенок глотки, нарушается прохождение воздуха. Плюс верхняя челюсть – это самая массивная кость на черепе, на лицевом. Она занимает больший объем лицевого скелета. И, разумеется, она формирует в значительной степени носовую полость. Узкая носовая полость – это также проблема. Повышается сопротивление воздушному потоку за счет узости по полости носа правой и левой половины. За счет того, что там находятся структуры какие-то, повышается, они в норме у нас там находятся, но они находятся в данном случае в очень узком небольшом объеме, обструкция возникает очень быстро, и это также приводит к нарушению дыхания. Как определить, собственно, как для себя понять, что верхняя челюсть узкая, и это может быть проблемой, которая вызывает проблемы со сном и в целом со здоровьем, конечно. Да, как, Роман Феликсович, как? Вот таким вот образом мы можем посмотреть на типичную суженную верхнюю челюсть. Мы видим здесь скученность зубов, то есть зубы не
в цепочке в такой находятся, в гладкой, в дуге, а они друг за другом могут заходить, налезать друг на друга, могут быть даже зубы, которые полностью вытолкнуты из, вот посмотрите, вот такой вот зуб, вот, вытолкнуты за пределы зубной дуги. В норме у нас дуга верхней челюсти зубная, она представляет собой полуовал, полуэллипс. Здесь она V-образной формы, небо очень высокое. И когда мы смотрим на человека, который улыбается с узкой верхней челюстью, у него мы видим вот такие черные пространства, такие негативные пространства, туннели. Да, туннели такие в углах рта. Это тоже эстетический, конечно, недостаток, люди этим очень недовольны бывают. Вот. Что предлагает современная хирургия, челюстно-лицевая хирургия по этому поводу? Есть разные достаточно подходы. До 15 лет у людей с узкой верхней челюстью это делается консервативно, по сути. После 15, когда основной рост скелета уже закончился, приходит время хирургии уже, да, и эта хирургия может быть в разных объемах, существуют разные методики, но то, что я предлагаю, это, я называю это техника МИР или малоинвазивное расширение. То есть это хирургия с минимальным вмешательством, малой кровью, что называется. И основана она на разработках русского великого врача-травматолога Елизарова. Это дистракция, так называемое постепенное расширение, медленное верхнечелюстного небного шва. Вот. Какие-то вопросы, может быть, у вас? Да, хотелось осветить технические вопросы операции. Насколько это болезненно, может быть, да, то есть какой объем. Значит, ситуация такая, в принципе, это именно за счет вот этой идеи малоинвазивности, это может проводиться и проводится нами в условиях амбулаторного хирургического стоматологического кабинета. То есть лежать в больнице не нужно? Если человек согласен на, стационар? На стационар, мы можем это сделать в стационаре, полноценный наркоз. Бывают люди, которые говорят, нет, я ничего про вас знать вообще не хочу проснуться, чтобы у меня все было. Это тоже возможно. Однако объем таков, это очень через 3 небольших очень разреза, внутри во рту это делается, там буквально по 2-2,5 сантиметра, очень деликатная операция, которая длится там буквально час-полтора, и человек под местной анестезией и седацией вполне это легко переносит, да, за счет малоинвазивности, и отеки потом небольшие, и то, что могут, конечно, какие-то боли возникать, но они все очень легко снимаются приемом обычных обезболивающих препаратов, типа там нурофен, найс, ибупрофен, ибупрофен и так далее. Вот. То есть это идея малоинвазивности, она позволяет человеку очень быстро вернуться в строй к обычной жизни, даже имея дистракционный аппарат во рту, который вот так выглядит по итогу. Это один из вариантов такого дистракционного аппарата. Наша задача создать при этой операции возможность трехмерного расширения носовой полости и во рту, зубной дуги. То есть обычные методики, они как бы субоптимальны. То есть они за счет обычных методик достигается такое V-образное расширение, в переднем отделе расширяется, а в заднем остается сужение, и это даже может дополнительную какую-то турбуленцию вызвать, да, там, завихрение воздуха. Наша задача создать параллельность расширения и создать это расширение во всех отделах, на всех этажах верхней челюсти, за счет этого расширить верхнюю челюсть, полость носа, создать больший объем для прохождения воздуха и уменьшить спадаемость стенок глотки за счет того, что языку появляется место. Еще какие-то? Да, вопрос такой, а это влияет на эстетику лица? Да, безусловно, люди по сути становятся лучшей версией себя после такой операции, если у них было сужение верхней челюсти. Это мы можем видеть вот на этой фотографии, да, вот после расширения и после работы ортодонта уже, да, возникает, то есть у нас здесь были вот эти черные туннели, отрицательные пространства, негативные, здесь их больше нет, человек полноценно улыбается, у него полноценная широкая улыбка.
Мало того, это сказывается на эстетике лица в целом, потому что люди с узкой верхней челюстью как бы воспринимают свое лицо узким тоже, начинают обращаться к пластическим хирургам за маляропластиками, так называемые. Здесь это становится совершенно не нужно, то есть лицо расширяется до пропорциональных среднестатистической нормы размеров. Так. Вот. То есть это, еще раз повторюсь, это люди, которые начинают и лучше дышать, безусловно, и спокойнее спать. Не просто спокойнее, не перестают просыпаться ночью, высыпаются, уходят головные боли. И днем во время нагрузки также они обнаруживают, что насыщение кислородом становится лучше, и эстетически они тоже расцветают. Можно уточню еще, Роман Да, Феликсович? Я так понимаю, и правильно ли я понимаю, что срок, вот сказать, так сказать, жизни с этой штукой у каждого свой, да? Нет, есть средние сроки, да, есть два подхода. Быстрое расширение, то есть мы поставили вот этот дистрактор и начинаем крутить с третьего, вернее, дня обычно после операции начинаем раскручивать по миллиметру в день и быстро расширяем до нужных цифр. Оговорюсь, что для взрослого человека расстояние между первыми коренными зубами, первыми малярами, так называемыми, которые показывают вот истинную ширину челюсти, в норме это от 38 мм до 42. Все, что меньше 38 мм, это уже сужение. И оно может доходить до экстремальных ситуаций, там меньше 32 мм. Да? И это большая проблема. Там возникают проблемы с зубами, уже не чисто эстетического порядка, уже могут быть проблемы с их выпадением даже. Да? Вот. И кто-то там при таком быстром расширении, да, там, допустим, нам надо более чем на 5 миллиметров, на 6, на 7, иногда до более сантиметра иногда мы расширяем. Да? Иногда возникают дискомфортные такие болевые ощущения во время движения челюсти. Для таких людей, и мы сейчас приходим к мысли о том, что правильнее все-таки замедлять этот процесс, стандартный протокол – это раскручивание раз в неделю на 1 миллиметр. И дальше все зависит от того, на какое расстояние нам этот прибор нужно раскрутить. Да? То есть, скажем, если это 5 миллиметров, это получается 2,5 примерно месяца. И дальше наступает ретенционный период удержания результата, во время которого зарастает вот эта щель самым естественным образом, который возникает между половинами верхней челюсти. Она зарастает, окостеневает. Где-то до полугода примерно пациенты находятся с этим аппаратом. На период ретенции усы, вот эти усы, которые устанавливают для оцентровки этого препарата, они отрезаются, у человека остается только вот эта часть во рту. Люди к этому быстро привыкают, никаких проблем с этим не испытывают и совершенно спокойно это носят. Потом мы это снимаем под местной анестезией. И дальше в дело вступает врач-ортодонт, который собирает зубы, делает правильную дугу зубную, и человек... Праздничек наступает. Спасибо. А больно, когда раздвигают? Нет, это если мы это быстро делаем каждый день, то могут возникать, не обязательно возникают, но могут возникать дискомфортные явления в точках напряжения в глабелла, да, основания носа, в скуловых дугах. Иногда возникают дискомфортные ощущения. Мы смотрим, как человек реагирует. Если он нормально, комфортно это переносит, мы продолжаем. Если возникает какое-то беспокойство, мы начинаем делать это раз в неделю. Вот. В целом это амбулаторное, по большому счету, безболезненное в сущности мероприятие. Направленное на здоровье и красоту. Да, и мне очень нравится. Я в своей профессиональной деятельности, почему я занимаюсь хирургией нарушения прикуса, движением именно челюстей, меня с самого начала моей карьеры привлекла именно идея, что мы можем влиять и на эстетику, и на функцию одновременно. Да? То есть меняя что-то в лицевом скелете деликатным, разумным, очень плановым образом, мы делаем людей лучше и в отношении здоровья и красоты. Вы видите результат своей работы. Да, это не может не радовать. Да, конечно. Да. То есть и стажировка, я довольно быстро поехал после окончания университета, поехал на стажировку в Германию как раз по
ортогнатической хирургии, по хирургии прикуса, и там еще больше вдохновился. И дальше вот сфокусировался именно сейчас на проблемах вот дыхания, дыхательных путей. Вот эта разработка малоинвазивного расширения челюсти меня тоже очень вдохновляет, как бы я вижу результаты прекрасные. Опять-таки и с точки зрения эстетики, и с точки зрения функций и зубов, и дыхания. Вот. Можно еще вопрос? Да, Созрел такой вопрос. Вот с этим аппаратом пациент будет испытывать ограничения в диете, да? Это будет более мягкие виды продуктов? Нет, спокойно? Абсолютно никаких ограничений. Единственное, надо будет чуть более тщательно, может быть, ухаживать за полостью рта, полоскать чаще. Есть такие приборы, которые называются ирригаторы. Сейчас люди, у которых есть импланты во рту дентальные, они знают. То есть это прибор, который позволяет вымывать под давлением остатки пищи. То есть никакого глобального дискомфорта, дикция в целом не страдает. То есть ну, замечательно. То есть можно и морковку погрызть, и на публике выступать? Морковку нежелательно на период радозаживления, да, но в целом как бы особо глобальных ограничений нет. Просто волшебство. Спасибо, Роман Надеюсь, Феликсович. что так, да, приходите, будем рады вам помочь. Берегите себя. До свидания.